Недарма існує вираз зубний біль у серці так часто говорять, коли хочуть словами описати неймовірні моральні страждання, але і сам зубний біль завдає нам чимало неприємностей, дивно, та при цьому ми можемо досить довго терпіти, відкладаючи візит до лікаря. На потім чекаємо до останнього, доки не заболить по справжньому. Рубрика Твоє здоров'я впевнено стверджує маленьку проблему на початку її існування ліквідувати простіше, аніж потім усувати наслідки недбалого ставлення до себе. У цьому нас переконує і експерт, лікар-стоматолог Богдан Білик. Коли у вас з'явилася э, біль, то це очень серйозний сигнал. Організм вам уже сигналізувати і кричить о том, що у вас э, вісьма. Серьезная проблема. Мало того, что на решение этой проблемы доктору придется потратить больше времени, вам соответственно больше денег то в такой ситуации, когда вы уже дождались до боли, чаще всего в, болезнь, в болезненное состояние вовлечен уже сосудистый нервный пучок или, как говорят, нерв. Вот. В такой ситуации чаще всего нервы удаляют, это уже осложнение кариеса, нужно пломбировать каналы, зубы становятся более хрупкими. Когда доходит дело до нерва, очень часто зуб разрушен уже до такой степени, что его недостаточно просто восстановить пломбы или полечить каналы. Очень часто приходится прибегать уже к протезированию, то есть при сильной разрушительности зубов многим людям приходится одевать коронки, мосты. А еще хуже, когда появилась боль. Это бывает сигналом того, что сделать стоматологу уже ничего невозможно. То есть этот зуб приходится просто-напросто удалить. И, ну, к сожалению, это безвозвратная потеря. Хотя в наше время очень распространена имплантология, и можно поставить искусственный титановый зуб или из других материалов, внедрить его в кость и решить эту проблему. Но лучше до этого не доводить. Порада фахівця не затягувати. Від того, наскільки вчасно ми звернулись до лікаря зі своїми проблемами, залежить весь процес лікування, його швидкість і результат. Пам'ятайте, зайвих проявів уваги до власного здоров'я не буває. Люди ждуть на самом деле, поки не заболіт зуб крепка, і тільки тоді обращаються. І лише там ніби серйозних заболівань дісни. с пошатыванием зубов, с кровоточивостью. Хотя есть пациенты, которые очень скорпулезно ухаживают за зубами и регулярно посещают стоматолога. То есть приходят, как им говорят, там кому раз в полгода, кому раз в год в различных ситуациях. И есть люди, которые на самом деле очень-очень четко придерживаются этих сроков. Я скорее рад таким проявлением скрупулезности в отношении своего здоровья. И даже если человек пришел, мы посмотрели на зубы, я подтвердил, что человек хорошо ухаживает за зубами. Ведь если хорошо ухаживать за зубами, то на самом деле на зубах не образуется зубной камень вообще. Вот. То есть даже раз в году ничего не нужно снимать, не нужно делать никакие манипуляции. И я очень радушно встречаю таких пунктуальных Па пацієнтів, ми з ними просто е, біседою, дивимося на зубки, підтверджуємо, що все відлично, улибаємося друг другу, жмемо руки. Е, до наступної зустрічі, І е, е, таких пацієнтів я з удовольствиям зустрічаю і приймаю. Так чи інакше, якщо виникли сумніви або певні симптоми вас збентежили, за порадою краще звернутися до спеціаліста, адже тільки він зможе не лише правильно поставити діагноз, а й надати необхідну допомогу. Доверяйте найти профессионалам и і будьте здорові!